Всем большой привет! Сегодня мы снимаем видео о сюрпризах-машинках, да, Матюш? В общем, мы купили такие яйца, в которых должны попасть нам машинки разных марок, как мы понимаем, потому там что нету здесь... шоколада. Да, там нету шоколада, там только игрушки. Вот таких марок нам должны, в общем-то, попасться они, я думаю. В общем, у нас вот несколько штук, и мы будем с вами сегодня открывать. Первое мы открываем красное, да, Матюш? Вот так вот открываем его. Там есть шоколад. Нет, наверное, нет шоколадки. И здесь вот такая какая-то машинка. Матюша у нас сейчас ее откроет сам. Пакетик. Пакетик, наверное, просто вытаскивать, наверное. Я пока буду открывать желтое. Да? О, джип. Какой марки джип? Давай посмотрим. Что-то я не очень сильна в машинах. В общем, вот такой джип. Так. Автомобиль. Я пока открываю желтое. Так. Посмотрим. Все падают. Ну, пусть мы сейчас все равно все откроем. Здесь какая-то белая, Матюшка. Смотри. Что это? Тут то же самое. О, это BMW. Тут тоже X6. Тут тоже BMW. X6 BMW. Тут тоже BMW. Тоже BMW? Только автомобиля нет. А, ладно, давай пакетик. Берем пакетик. Вот оранжевый я уже взяла. Я вот открываю теперь оранжевое. А пакетик? Так. Так, открываем. Здесь какая-то такая спортивная, что ли. Тонкая, в общем. Я пока буду открывать опять красное. Нет, классная потом. А, ну давай, какое тогда? Покажи, что попалось. Оранжевое. Оранжевое открываем. Вот. Вот я говорю, какая-то спортивная, кабриолет или что-то. Похожее, конечно, не сильно разбираюсь. Посмотрю. Да я в камеру покажу быстренько, Вот. и потом сразу тебе отдам. Я не знаю, что это за значок, Матюш. Этот значок, по-моему... Дай-ка. Давай в камеру покажу, сразу тебе отдам, ты будешь потом разбираться с этими значками. Вот, держи, все. Так, я пока открываю оранжевое. А потом... Также вот. Открываем оранжевое. Останется это у нас какая по счету уже? 4-я. И еще 2 у нас останется, всего 6. Так, и мы открываем. Тут у нас опять красная какая-то спортивная, по-моему. Держи. Так, теперь синюю, да, Матюш? Синюю? Да, теперь синюю открываем. Вот. Вот, это тоже какая-то спортивная, да? У меня есть Гоночная. такая без крыши. Без крыши, да. Так, теперь синенькая. И здесь у нас... Опа, опять красная, кстати, получилось больше... Да, уже целых 3 красных машины. Матюша у нас любит больше всего красные машины. Это то же самое. Где то же самое-то? Они же разные, то что? Вот они какие разные. Нет, у меня есть уже такая, Но она побольше, да, у тебя? но все равно она такая же. Ну такая же, но поменьше это размером. А та больше была. Открывай вот это. Да, но у той машины такой же, такой автомобиль, у меня такая есть, но вот такой автомобиль. Ну что, ты расстроился? Так, открываем последнее. И здесь у нас тоже какая-то красная. Какая-то даже коричнево-красная. Последняя. Сейчас мы вам покажем, сколько у нас всего получилось тут. О, Такая же? В общем, попалось 2 одинаковых. Матюша, думаю, не расстроится, да? смотри. Вижу, да. Это близняшки получились. Машинки-близняшки вот такие.
как бы их показать. В общем, вот. Так. Ну, показывай все. 4 красных, получается, 2 белых. Классно? Или ты расстроился? 2 коричневых, 2 белых и 2 красных. Ну да, это больше, этот больше красный, это какой-то, да, коричневато-красный. Тебе понравились? Да. Будем открывать еще такие покупать? Всем спасибо за просмотр и подписывайтесь на наш канал. Всем большое спасибо за просмотр, Матюша, хотел сказать. И всем пока-пока. Подписывайтесь на канал, пока. ставьте лайки. Пока!